христианского канала Церкви Благодать, Украина, город Днепр. Мы продолжаем хорошие новости в прямом эфире. Сегодня у нас 13 января, 13 сечня, вивторок. И поэтому комментарии можете писать приветствия, ставить лайки, они не будут помехой для нашего эфира. Война продолжается, до сих пор звучит воздушная тревога. Где-то в районе Киевской области летают ракеты. Я посмотрел мы, мы продолжаем молиться. Верующие люди молятся о прекращении этого безумия со стороны российского государства. И Бог оставил нам вернейшее пророческое слово, к которому мы можем обращаться. Обращаемся каждое утро, читая главу за главой, получая наставления в вере, утешая наши души. Поприветствую Сережа Казаков вместе с нами. Сергей Острижный. Мир вам, дети Бога Живого. У кого-то, может, сейчас нет света, отключения. У нас должны тоже скоро отключить по графику. Ну, смотрите, остается, сохраняется запись. Барбой Наталья вижу. Татьяна Крутенко, наша заграница. Саша Сподин. Рома Календа смотрит. Юлия Стрижная присоединилась. Марина Карманова, миссионер. Виктор Дзюнич, семья Кривой Рог. Итак, есть, вижу. Валерий Коверниченко, Олег Волошин. Константин Кособоков, Барин. Доброго ранку, Божья Церковь и ставит нам сердечко. Саша Бабилюк, доброго ранку, Церковь Христова. Андрей Нелюбов, доброго ранку, Церковь. И Церковь благодарит вас за поддержку. Ирине Шпилевой, Лидия Шкуренко. Так, как-то 76-76 говорит нам привет. И вам огромный привет. Константин Кособоков, Медведев Андрей, Виктор Барский, Юрий. Э, Виктор, Виктор Дядько, Елена Демидова, так, Сережа Казакова говорил, уже есть присоединяется еще к нашему эфиру, и мы обращаемся к Божьему Слову. Можете писать приветствия, можете общаться. Прямой эфир. Замечательно. Господь придумал для нас. Оксана Викторовна, доброе утро. Итак, второе послание Коринфянам. Девятая глава и о жертвенности. Хорошая глава. О помощи, о помощи другим, о помощи другим людям. И, ну, о деньгах, наверное, самое главное, то, что беспокоит нас больше всего. Спросите у любого человека, что ему не хватает. Он скажет, денег не хватает. Ну и здоровья, конечно. И вот деньги. Зачем Бог дает деньги верующему человеку? Деньги даны нам не только для себя и своей прекрасной, семьи, замечательной семьи, и чтобы развивать свой бизнес. Это хорошо. Но деньги Бог нам дает, чтобы мы могли еще оказывать. Оказывать помощь. Помощь людям. Людям, которые гораздо тяжелее, чем нам с вами. И вот апостол Павел говорит о пожертвовании, что пожертвование пятый стих. Я хочу, чтобы это было как благословение для каждого из нас. Тот человек, который дает, дает помогает. Пусть это будет благословением, а не как побор. Вы знаете, что человека можно заставить, заставить дать деньги. Можно надавить на него. Можно сделать такие условия, как... Делают это мошенники, шарлатаны. Помните, как до принятия жизни вечно до церкви, как вытаскивали, выманивали деньги. Сколько было разных спорт-лото, сколько разных было. Кручу-верчу запутать хочу. Можно выманить. И у верующего человека можно поставить ему такие условия, что он из-за страха будет давать приношение. Но апостол Павел говорит, я не хочу так, чтобы вы из-за страха делали. Я хочу, чтобы вы это делали добровольно. А вот добровольно ⁇ это от сердца от сердца измененного благодатью Божьей. Тот человек, которого касается Божья благодать, меняется сердце, он это делает добровольно. Добровольно. И Богу не нужны наши приношения. приношения. Приношения кому нужны? Приношения нужны людям. Приношения нужны церкви. Богу важно настрой нашего сердца, как мы располагаем наши сердца, на кого. Вы знаете, что Бог смотрит на сердце. И вот закон описан в этой главе. Закон сеяния и жатвы. Шестой стих. При всем скажу, кто сеет скупо, тот скупо и пожнет. А кто сеет щедро, тот щедро и пожнет. И часто этот стих применяют как коммерция. Господь, я даю тебе, посмотри, посмотрел, сколько я тебе дал, а теперь давай мне. И с Богом играют как в наперске. Нет. Здесь важна, важна щедрость. А вот щедрый человек, он расширяет душу свою. И может смело сказать, могу жить в худости, могу жить в изобилии, могу жить во время войны, могу насыщаться, могу терпеть голод, могу жить без электричества, без отопления, могу жить, потому что это делает Господь. И вот щедрый, щедрый человек, с ним хорошо рядом находиться, плохо, когда человек рядом скупой, находились рядом со скупым человеком, невозможно все пересчитывать, все... Ой, какой-то кошмар. Ладно, седьмой стих. Каждый уделяй по расположению сердца, и не с огорчением, и не с принуждением, ибо доброхотно дающего любит Бог. Кого Бог любит? Того человека, который делает это с радостью, вот когда делаешь с радостью, когда приносишь пожертвования, когда даешь десятины в церковь, когда поддерживаешь малоимущих и делаешь это с радостью, это признак, признак свободного человека, не подчиненного, не загнанного, не раба, а признак свободного, радостного человека. Восьмой стих. Бог же силен обогатить вас всякою благодатью, чтобы вы всегда и во всем имея всякое довольство, были богаты на всякое доброе дело. Кто это делает? Кто источник нашего благословения? Источник нашего благословения ⁇ это Бог. Верующий человек, который делает это добровольно, с радостью, он понимает, что все, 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 что я сегодня имею, зависит от Господа. Он источник моего благословения, он источник радости, он источник мира. Это Он все сделал, чтобы мы с вами сейчас встретились в это утро, пообщались по Божьему Слову. И, конечно же, десятый стих, дающий семя сеящему и хлеб в пищу, подаст обильно, посеянное вами, и умножит плоды праведности. Вот парадокс. Тот чел, верующий человек отдает, отдает. Это он отдает семя. Раньше я думал, чтобы много иметь, надо копить докопился до такой степени, что потерял все, а сейчас понимаю, что блажение давать. Тот человек, который сеет, который дает, дает это семя праведности, Бог обязательно умножит. Мы не знаем, в каком количестве, как будет хорошо в душе человеческой, но Бог пообещал, что Он это сделает и прославится. Ибо дело служения сего не только восполняет скудость святых, но и производит во многих обильное благодарение Богу. Во всем прославляется Бог. Люди, глядя на нашу щедрость, на, на, нашу, на наши дела, которые мы делаем, на нашу благотворительность, это только Господь может сделать с людьми. Или уже сделал такое, что они делают такие благие дела. И 15 стих, наверное, ключ к этой главе. Благодарение Богу. За неизреченный дар Его. Мы это делаем, мы отдаем. По одной причине потому что Бог прежде отдал себя нам во Христе Иисусе, ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Это Он умер на Голговском кресте, был погребен и в третий день воскрес для нашего оправдания. Вот поэтому, поэтому мы, поэтому мы сейчас делаем. Поэтому мы, мы жертвуем. Итак, пишут вопросы, очень холодно, а что делать. Я не знаю, где вы живете, Антон. У нас дали отопление, есть свет, но тоже, тоже прохладно. Как-то пробуйте грезы. Я не знаю, как, как, как это сделать, но одевайтесь теплее, наверное. Не могу посоветовать. И второзаконие, 22 и 23 главы у нас Господь повторяет. 22 глава повторяет свои законы. Как поступать, если брат твой на богослужении, допустим, потерял, не на богослужении, потерял, написано, овечку, или мобильный телефон на богослужении, или сумку оставил с документами. Что сделать? Посмотрел, лежит мобильный телефон, себе забрать? Нет. Говорит, надо объявить в собрании, кто потерял мобильный телефон, кто потерял барсетку, кто потерял документы. Если человек не откликается, возьми, положи в офис, и человек найдется, обязательно, обязательно верни ему то его потерю. Вот кровельщикам. У нас есть бригады кровельщикам работают. Тут вот восьмой стих. Если будешь строить новый дом, кровельщик, если будете на крыше дома, обязательно, обязательно соблюдайте меры безопасности. Потому что самое ценное для человека, для Бога и для нас с вами, это жизнь человеческая. Поэтому Бог предусмотрел средства безопасности для всех и для кровищиков в том числе. Тем более такой гололед. Что делать с любовниками? Если будет молодая девица обручена мужу, и кто-нибудь встретится с ней в городе и ляжет с нею, то обоих приведите к воротам города и побейте их камнями до смерти. Вот это да. Сейчас такого нету. Убить обоих любовников. Зачем? Бог показывает свое отношение к греху. Бог святой. И отношение к греху – смерть. Возмездие за грех – смерть. И 23 стих, у нас летит время быстро. Бог продолжает, продолжает сохранять свой Божий народ, как? Через свои законы, которые Он ему дает. И вот напоминание, 14 стих. «Ибо Господь, Бог твой, ходит среди стана твоего, чтобы избавлять тебя и предавать врагов твоих в руки твои, и посему стан твой должен быть свят, чтобы он не увидел тебя, чего срамного и не отступил от тебя. Сегодня стан а где находится? Сегодня стан – это наше сердце. Разве не знаете, что вы храм, живущий у вас Святого Духа, и вы не свои? Он он не наблюдатель. Я раньше думал, что Господь сидит где-то далеко на небе и наблюдает. Человек что-то неправильно делает, но он как даст по рукам. Или в больницу положит, или в тюрьму посадит. Нет. Господь находится в стане. Он сегодня находится в сердце каждого верующего человека. И написано, и я с вами во все дни до скончания века. Помолимся. Отец Небесный, мы благодарны Тебе за это утро. Вот сейчас пишут молитвенные нужды, очень холодно. Плюс 12 в доме, Господь, благослови и укрепи, пусть наладится. Энергетики, я знаю, работает очень сильно. Но идут массированные обстрелы Российской Федерации, бьют по энергетике. И мы просим Твоей милости, просим Твоей защиты на наших воинов, на капелланов, на волонтеров, на страны-союзники, на нашего президента. Благослови наших верных миссионеров, проповедующих Слово Божье и поддерживающих церковь за пределами нашей страны. Также молим Тебя за все церкви Христовы по всему лицу земли. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа прибудет со всеми нами. Аминь. Сегодня 18.00 мы продолжаем семестр «Основы веры». Встречаемся в малом зале, приходите, да благословит нас Господь мирного и тихого дня от боя воздушной тревоги. И на улице прохладно берегите себя.